2013 рік добігає кінця. Щотижня о цій порі ми разом пізнавали наш рідний край. Маю надію, що програми були вам цікавими. Сьогодні наша творча група запрошує вас до славного шахтарського міста Кіровське. Дізнаємось про історію створення міста, познайомимось з його видатними мешканцями та побачимо, чим захоплюється населення. Ще у XVIII столітті, ось тут, серед маленьких хуторців, серед ковильного степу, стояв великий хрест, який вказував дорогу з Бахмуту на Дон і не давав заблукати мандрівникам та торговцям. У 50-х роках ХІХ століття на цій території знаходились села, які належали графу Орлову, а у прилеглих селах жили кріпаки графу Орлова. Сюди трохи раніше прибули німці, які викуповували землю у графа. Коли граф Орлов продавав землі, подаровані йому Катериною II, то поставив умову – нове поселення повинно носити імена його нащадків. Поселення за документами називалося Давидова Орлівка, але німці його називали Мангейм, що значить батьківщина людини. Німецька колонія Мангейм у першій третині ХХ століття процвітала. Міцні неукрашені місцеві будинки із місцевого каміння, стіни яких прикрашали гілки троянд, високі дахи із дерев'яних жолобків, що нагадують сучасний шифер. Розвивалося овочівництво, тваринництво, птахівництво. Мешканці колонії займалися розведенням тутового шовкопряда. Під час колективізації німці були вимушені об'єднатися у колгосп. Цей колгосп був одним із заможних. Після війни поселення Мангейм отримало назву Хутір Хрестівка. У 1954 році на місці ковильного клаптику Донецького степу розпочалося будівництво кам'яно-вугільних шахт. Йому сприяли величезні запаси вугілля, які мають промислове значення і розташовані буквально під ногами. Пласти проходять і в декількох десятках метрів від поверхні, і на глибині до півтора-двох кілометрів. З усіх куточків республіки з'їжджалася молодь з її юнацьким запалом та ідеями будувати шахти Житомирську, Миколаївську, Тернопільську, Дрогобичську, Донецьку та Ровенську. Так народжувалися не тільки шахти, але й спочатку селище, а потім і місто Кіровське. Это называется комсомольский молодежный город, потому что строили здесь, когда было 37 комсомольских шахт, некоторая часть, третья часть, построена была в этом городе. Мне повезло или не повезло, не знаю, быть почти с начала и рождения города и всех этих комсомольских шахт. Шахты были маленькие, назывались они по тем областям комсомольцы, кого приезжали и строили Ровенская, Комсомольская, Николаевская, Житомирская и так далее приезжали, строили, женились и оставались. Поэтому у нас можно сказать, что город такой Украина в миниатюре. Потому что здесь какой область не возьмешь, они здесь есть обязательно. Ну, что, может, опять же, говорю, повезло, не повезло, что такое древнее здесь уже, что все делалось на моих глазах. Первые бараки строились, первый палаточный городок был при мне, это еще воинская часть там была. Потом бараки строились, в бараках жили люди и молодые, и старые, как говорится, зато весело. Каждый вечер, возле каждого барака был пятачок асфальтовый и танцы. И танцы, танцы до утра. А потом на утро на работу, опять же, на работу. Были молодые, поэтому считалось, не считали со здоровьем, оно откуда-то было. Но смешное то, что утром, когда давали наряд строителям, строить наряд, был здесь ребрис Кольцов, такой зам директор по строительству, он первый говорил, стекольщики есть, есть два стекольщика, Вставляйте в общежитие в женские мужские окна. Весь жили, как говорится. Сначала были одни холостяки. Если кто шел семейный, там покажи пальцем, смотри, он вот та жена того, а от то того, потому что были одни почти холосты. Потом пообвыкли, прижились и потихоньку начали строиться. Но потом дома первые пошли. Сначала сделали улицу асфальтную. Я не, знаю, как можно сказать. Улица асфальтная, это, она сейчас вроде как гордость города потому что она была первой асфальтной. А если первая для жителей улицы, была первая сделана степная улица. Она тогда считалась что уже в то время какая-то, я бы сказал, очень важной, потому что там была и больница. И первый человек родился кировчанин именно в той больнице. И принял роды, что удивительно, Алексей Федорович Воробьев. Он потом стал заслуженным деятелем искусств Донецкий и основоположник анестезиологии Донбасса. Он здесь начинал первым врачу. О нем бы хотелось рассказать больше, потому что, например, он в концлагере сделал операцию простым ножом Девятаеву. Это все именно человек, который вы знаете, что угнал потом самолет и так далее. И поэтому, когда же он стал даже большим человеком, врачом медиком, он всегда приезжал в Кировскую в И немецкие делегации, и другие, он показывал то, где он начинал свою юность. После того, как построены были улицы Степная, там, асфальтная, начали думать о главной улице. Же. В городе, которая носит название сегодня Ленина. Но что удивительно, что раньше всегда было в центре, а сейчас на самом окраине. И так получилось, что когда разметку делали города, во время обеда геодезисты, может, что-то поели такого другого веселого, что когда делали разметку, после обеда кинулись, а там, оказывается, нет того колышка, они начали. И остался пустырь, непредвиденный в генплане. Подумали-подумали, что сделать с пустырем. І пригласили нас ребят, на воскресники, Ми там посадили сад дружби. Как парк. А Що такое сад деревья. Ми зробили там літню танцплощадку. Літня танцплощадка ж, ну, одні танцю другие не люблять. весь центр сміщана вся життя в ту окраїну. Першими будівлями міста стали чотири ротні гуртожитки. Були прив'язані збірні житлові будинки. Піднімалися стіни їдальні. Відкрили магазин. Також була відкрита перша школа та училище, що надавало кадри для шахти. Упорядковувався і побут будівництвом перших установ соціального та культурного призначення. Тисячі добровольців, які прибули на будівництво шахти і селища, зважилися на постійне проживання в Донбасі. Для багатьох учорашніх воїнів і школярів участь у будівництві шахти селища стала не тільки іспитом на зрілість. А и початком трудовых биографий, ведомости, та особистого счастья. Работали все шахты, но шахты были рассчитаны на 15-20 лет. Считалось такая же разговор, как и сейчас ходят, что уголь нам не нужен, некоторые говорят, мы перейдем на газ. Раз перейдем на газ, 15-20 лет передышка, и, мы... и город был построен, шахты на 15-20 лет, может быть. То есть практически сейчас уже у города 40 лет не должно быть, быть, одна пыль должна быть. А у нас еще город есть. Шахтенки эти объединили. Вместе, чтобы лучше работать, решили сделать директивную стройку комсомолец Донбасса. Стройка была директивная. Даже, как рассказывают нам, мы приезжали оттуда, что даже лично Леонид Брежнев курировал эту стройку. И поэтому было много награжденных потом, после сдачи. Вот я занимался историей нашего города, и в то же время я служил в Байконуре когда-то. Так что интересно, за Байконур, за весь, это территория двух Франций, наверное, было 250 наград дано а за нас у шахту 300 с лишним. Ну, это говорит о чем? Или значимость объекта, ну, а может, немножко снизилась цена орденов медали медалей. И когда строить начали шахту, конечно, нужно было к нему жилье, соцсферу и так далее. И пошли подниматься здесь школы, садики. Вот у нас сразу пять садиков при шахте построено. Две школы и дома, целый микрорайон. Прекрасных домов. И шахта должна была наша развиваться. Вот вы, если ездили на шахту до города дойти сюда, а потом развиваться дальше. Или в сторону Шахтерска, или в сторону Ждановки. Решили в сторону Ждановки. И там начали в Ждановке строить тоже дома под нашу шахту. И должен был троллейбус во время ходить. До узла и потом прикинуть. Или в Ждановку, или в Шахтерск. Но все это не получилось. Начался упадок всего, как говорится. И жизнь начала потихоньку замирать. Было педучилище у нас. Забрали в Шахтерск. Был филиал горного техникума. Забрали в Динакию. Шахта, то есть шахта, еще же не работала, а другие шахтенки уже не могли этого держать. Были обувные филиалы фабрики Макеевской, тоже ее прикрыли. Но потом вдруг в 1974 году началась шахта строить, еще все мы падали. А когда уже шахта дала первый уголь в 1980 году, то уже было опять на подъеме, уже у нас имелся микрорайон. Уже работали школы, садики, дачи. И дальше. Меня больше всего удивляет, вот мы с вами проезжали мимо двухэтажного здания Двухэтажное здание – это моя молодость, юность и прочее Там тогда был горсовет На двух этажах на этой коробке помещалось дворец бракосочетания, юридические службы, горсовет, исполком, горком партии был, архитектура, военно-учетный стол, милиция была и даже вытрезвитель Прожив такую длинную жизнь, я все удивляюсь. А как получается сейчас? Пятиэтажное здание, население почти в два раза меньше, чем было раньше, но его обслуживает пятиэтажное здание, в котором нет еще так же ни бракосочетания, ни милиции, ни военкомата. -то, то есть одни специалисты. Получается, что на каждого жителя, я не знаю, там приходится, но какой-то специалист. Вот в этом, мне кажется, в том даже, что мы живем иногда не совсем хорошо. И не совсем хорошо у нас хватает денег. У 1971 році розпочато будівництво шахти Жданівська капітальна з проєктною потужністю 3,5 мільйони тонн вугілля на рік. А вже в 1981 році шахта була прийнята в експлуатацію та в березні цього ж року була перейменована у комсомолець Донбасу. Місто в місті така назва вже давно закріпилася за шахтою. Зараз промислові запаси підприємства становлять 117 мільйонів тонн. Що при існуючому рівні видобутку дає забезпеченість запасами ще на 27 років, що дає гарантію працевлаштування і достойного життя населення міста. Роботу шахти цінують як в Україні, так і за кордоном. Шахту я був спочатку з 1974 року в январі. привезли в і зробили взрив. Це перші стволи почали відкривати. Шахта построєна була, довіра була перешкодом строїтися 15-20 лет. такие шахты гиганты. А она построена была за 7 лет. В чем и была ошибка? Сначала мы гордились, там дали рапорт Брежневу, ЦК, что мы сдали досрочно, раньше срока в Европе так быстро не строили. Притом шахта должна была сдана когда в 80 году, к 2000 году она должна быть оборудована современнейшей техникой безлюдной выемка угля. Людей должно быть в шахте быть минимум, только обслуживающий персонал, слесаря. Ну вот в чем ошибка. Шахту сделали за 7 лет, а оборудование за 7 лет не смогли такое придумать, рассчитать. Ученым нужно 15-20 лет, так же, как шторица шахт. И поэтому в новую шахту мы затянули бывшее, но старое оборудование. Ну, были экспериментальные, но, ну, например, инвестиционная установка была номер один, подъемная установка номер два, то есть даже в серии не были. А остальные были те же комбайны, те же конвейера, все тоже. И поэтому сначала очень трудно было работать. Мы отставали. То... И еще второе было плохо, что мы должны были осваивать Поэтапно, то есть 2 миллиона 100, там, первый год, там, миллион 100, то есть 1100, допустим, в сутки. Ну, а власти верхней роковые партии и прочее, чтобы отчитаться, сразу нагружать стали не на ту же расчетную мощность, а начали нагружать на такую мощность, чтобы показать, что они очень хорошо работают. И поэтому лав не успели даже подготовить. Это потом уже утрясалось, поняли ошибки, но они уже было поздно. Шахта, даже новая шахта, начала опять хереть. Я вважаю, що благодаря приватизації, наша шахта була перше приватизированное предприятие в угольной отрасли України. Спочатку акціоніру, наприклад, ми вижили. Всі, хто працює на підприємстві, добре знають слова легендарного міністра вугільної промисловості Миколи Сургая, який перш за все відстоював інтереси держави. Він казав: Три хліба врятують людство, хліб насушний, хліб промисловий і хліб духовний. Мене деякий час і держава та суспільство нарешті зрозуміють, що вугілля врятує Україну, якщо Україна врятує вугілля. Саме тому умови для праці гірників тут створили відмінні: істотно піднялася заробітня плата, були побудовані профілакторі та лікарня. Підприємство завжди піклується про жителів міста. Але не тільки шахтою живе Кіровське. На його спортивних полях набирає обертів дуже цікавий вид спорту мотобол, який являє собою гру в футбол на мотоциклах. Історія цього виду спорту починається у 30-х роках ХХ століття у Франції, а на сьогодні він зайняв тверду позицію серед офіційного міжнародного спорту. В минулому році кіровський клуб Антрацит представляв Україну на чемпіонаті Європи, виступав у вищій